пристойная пристойное. За хорошую борьбу, за то, что приехали, надеюсь, что всем понравилось. И хочу узнать, пока еще не огласил весь список, есть ли какие-то пожелания, требования, либо вы нашли какие-то глубину сантиметров на 40 можно копать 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 это к природе Плотно. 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 это я видел. Вот это, это плохо, все. плотно. Это все. За что теплее было, Миша. Да. Но это все это первое соревнование, когда было понятно, что ну, максимально практически загружен водоем. Поэтому теперь мы будем понимать, что 15 команд, ну, наверное, чуть-чуть многовато будет. С допустим. Но если честно, для фидеров, в принципе, э, в плане ловли более-менее еще я считаю. Ну, может да, не, да. Не, не так комфортабельно, да, то есть близко да, да. все находятся, все что-то слушают, всех кто-то кричит и в этом плане да, согласен. Но в плане ловли я думаю это не сильно влияет, когда две палки идет на один сеть. Вот там вымосточки немножко повыносить. Там где, там где вы Так это в плане все. Просто ну еще. Ладно, следующий год уже должен быть. Не только вымостки, еще между секторами посадятся кусты и деревья, для того, чтобы не было видно другой сектор. То есть ну, не все сразу, извините. Три соревнования. Если 12 месяцев, то распределят. Потому что тут в так вырезали, а там просто за счет вымазки они равномерно распределяются. Ладно, если серьезных претензий нет, мы подумаем, напишем. В отзывах, в отзывах. У меня только просьба ко всем, пока еще никто не обиделся. Хоть кто-нибудь, хоть где-нибудь напишите отчет какой-нибудь. Минимальный, не надо писать на что ловилось, не надо писать как, в каком месте, ну, кто писал, вам нагрубил, там, да. я не знаю. Ну, ну, это пишите, ну так, аккуратно, да? Я стреляю писать. Пишите, ради бога, ну просто хоть что-нибудь, дайте какую-то информацию людям, потому что мы пытаемся как-то кому-то что-то донести, а все вот сидят такие вот, вот я знаю, что там клюе. И все, и вот на Т-клюе. Ну не пишите на шо. Просто скажите ощущения, свои впечатления. Просто понравилось или не понравилось. Хотя бы одним словом. Спасибо. Так, начнем тогда с общих цифр. Ногти синеватые. Это синька, кстати. Кто-то пользовался? Да. Молодцы. Начнем с общих результатов. За двое суток выловлено 551 килограмм 740 грамм. <звы> э -э <звы> Опять -пять -пять. Приблизительно, ну там плюс-минус рыбы количество там не полностью все считались, <звы> да? Приблизительно поймено 539 рыб, средний вес килограмм 24 грамм. За месяц Добавила рыба, там, 230 грамм. Да, если мне не... Да, не, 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 не... Память не изменилась. Э, ну, через полтора месяца хотим, чтобы было полтора уже. Так, теперь начнем приятно. Для кого-то, для кого-то полезно. Это опыт. Да, полезно. Самое почетное 15 место заняла команда Рыбалка Про. 11 килограмм 675 грамм. Идите, идите, медальки, получайте. Хочешь за всех забирай, за всех забирай. Это плотно. Все, спасибо. Сейчас, если будет, то точно Четырнадцатое 14, 14 место, менее почетное, заняла команда «Флагман Белая Церковь». С результатом 12 килограмм, 95 грамм. Идите, берите медальки. Сколько у вас? Трое. На память. Дайте, дайте, дайте краба. Дайте краба. А, к слову, компания «Флагман» является спонсором данного турнира. Я думаю, вы уже это заметили. 13 место Команда Фишер Клад Белая Церковь С Результатом 12 килограмм 890 грамм Дерзайте Ребят, оборот, э, 12 место Команда Инжиниринг 15 килограмм 20 грамм. Одиннадцатое место заняла команда Two Fishermen. С результатом 15 килограмм 930 грамм. Давайте, молодцы, держите вам на память. Десятое а место заняла команда «Лёлик и Боли. <плодисмент> Серега, <вы че? плодисмент> Подожди, подожди. Неправильно, да? А, правильно. Общий, да, все правильно. Я просто смотрел вторые сутки вес, думаю, было же больше. Общий вес 25 килограмм, 335 грамм. Там все плотно Да, тут совсем плотно. Я что-то смотрю, что-то совсем рядом все. Внимательно. Тут самая большая интрига была в центре таблицы на самом деле. Девятое место команда Golden Carp. Молодцы. С результатом 27 килограмм 480 грамм. Молодцы, держите. Вам еще одну, да, навиг? Ваня, Андрюха, повернитесь. Стойте. Да рядом же встаньте, они друг за дружкой. Так, восьмое место а как оглашать? Команда Терра, ну что с ними сделать? Я! На, поздравляю тебя! Восьмерку нам не донесли, сильно много свидетелей было. Пришлось выпустить в облако. Нет, донесли, если бы не сильно кричал. Да? Ну ладно. Седьмое место команда Дача с результатом 28 килограмм 375 грамм посерьезнее результаты пошли шестое место команда Халибуд. с результатом 35 килограмм 655 грамм Рэму. Рэму будет. Пятое место команда Нептун. О, видите, О, результатом 36 килограмм 365 грамм. Сколько? На 1, 200 кило 200 больше. Одна рыба. Да, да. <сорщили> Это последний. <сорщили> <сорщили> Я тебя в Фейсбуке. Самое почетное место, как всегда, занимает четвертый до четвертый, это команда Корчакинцев. Результатом 42 килограмма, 385 грамм. Поздравляю. А, кстати, кто не знает, у нас традиция. Хендмейт медальки деревянные. Да. За четвертое место. Да. А что еще ты хотел за четвертое? Ну, напью ну, так, так, ты... такую еще. Давай. Так, а, у нас же ж бигфиш был водоема еще на самом деле. Да, давайте-ка. Давайте бигфиш, давайте потом переместим. Да. Конечно. Была борьба за бигфиш на самом деле. Да да. то есть не все даже знали, что кого-то кто-то перебил, думали, что они вышли вперед, а потом ах ты ж кин Матрешкин. Да, В общем, Big номинацию победила команда Халибут с результатом Фоткаться надо, бежите вам. Конечно. Вот такого парня и вот такой еще на всякий случай. Кстати, я понял. А я не понял. В воде. Ну что, переходим тогда все-таки местам. Тут, кстати, интрига накалилась под конец на самом деле соревнований. И не знаю, потянуть резину или уже говорить. Ну, давай я солны, Солнышко садится а даже. Что... Ладно, на ну, третье место заняла команда «Перцы Чили». Результатом 62 килограмма 865 килограмма. А, а? Вот, так давайте вот давайте это Вот это все тоже, кстати, вам. Вот вам подождите вот так вот еще надо... Ты кулек дать, мою заведу. Чужой пирожок, не раздевай, раздавай. Ну, кто-то переставил, пожалуйста, не раздевай. Это свидетельство. Пытаюсь. Ну, минуточку. Ребят, ребят, ребят. Самсей нас покинул. Молодцы. Так, это... вы, сегодня... пока, так может это потом а, так, Может, мы потом заберем. прошлый раз. Это... Нет так, все, Вы понимали, что <связь> <же> вам тяжело. <связь> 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 <связь

Объятие Забирай Можете взять вот там тренированные на Там они подписаны на самом деле. Можно было в принципе не разбрать.

мы же будем разменивать... Вообще фото победителей Да, сделайте общее. Да, общее фото победителей а, с кубками, если да, можно. там победитель. Победитель, идите, это фото а, Пошли. Пошли, там иди, пока скажем.